Буквально вчера было в администрации президента было совещание глав областных администраций, заместителей глав областных администраций совместно с министерствами. Но, к сожалению, к великому моему сожалению, uh -huh. все представители министерств, отрапортовавшись в очередной раз, разбежались быстренько все и никого не осталось. А главы администрации как раз таки озвучивали ту проблематику, с которой сталкиваются они. Но если вот замечательный опыт Ивана Франковской области, где они создали совместный координационный штаб, куда вошли представители МЧС и заместитель главы координационного штаба это представитель волонтерских организаций, которые, в принципе, практически нарабатывали этот опыт уже в течение четырех месяцев. У них замечательный опыт, но есть одно маленькое оно. Ивана Франковска это всего лишь 675 человек, которые туда официально прибыли. Угу. В Киеве это уже около 7 тысяч. А вы, ну, например, если да, человек хочет переселиться, она телефонует, например, до вас, а вы уже направляете, куда ей ехать, или как акции. Сейчас это происходит уже несколько по-другому. Сейчас э, пытаются запустить, не знаю, уже запустили или нет, поэтому не буду озвучивать непроверенную угу. информацию, потому Потому что вот сейчас мы как бы совместно трудимся над этими вещами. Там, Руслана Лыжичка подключилась к нашей команде, там, или мы к ней команде подключились, не важно. Но, В общем, мы объединяем свои усилия. Мы с точки зрения больше практики. Руслана, она, с точки зрения своих пробивных возможностей, способностей, то есть она имеет возможность идти на контакт с властью. И мы с помощью нее пытаемся донести до власти эти наши проблемы, угу. которые, в принципе, решаются очень тяжело, очень скрипя зубами. Які і... найбільші проблеми, які ви хочете донести а, до влади? Чекаю, а про проект? Я хотіла би все таки дозволу ви кажете, що зараз не так уже відбувається. Зараз МЧС намагається запустити гарячу лінію, угу. на которой ну, опять же, це все поки пока це все наладиться. тобто -то має розпочати свою роботу гаряча лінія. Добре, і Які проблеми основні, які ви хочете до влади донести? Ну основна проблема состоїть, во в відсутності... ну давайте для. Для начала я озвучу самую важную проблему. Самая важная проблема – это закон о статусе переселенцев. Сейчас был в Верховной Раде в первом чтении проголосован закон Соболева о статусе вымышленных мигрантов. Этот закон не только не, вы, не, не отвечает каким-то там нормативным правовым актам и абсолютно противоречит тому, что нужно было сделать. То есть этот закон, его нужно витировать. Мы написали президенту несколько обращений, дали несколько пресс-конференций, сделали обоснования, наши юристы сделали обоснования, почему этот закон должен быть витирован. Есть абсолютно нормальный закон, это закон за подписью Западания Марьева прошел, и мы участвовали в его разработке, наши рабочие группы юридически участвовали в его разработке. То есть сейчас, если президент витирует закон, который уже проголосован, выйдет на первую очередь на голосование закон, который вынесен был Это поможет во многом хотя бы определиться со статусом и поможет обратиться за помощью к Европе. Сейчас в данный момент у нас нет даже статуса, ничего нет. Второй Основополагающий момент это решение вопроса с регистрацией. Вчера из уст одного из чиновников прозвучала замечательная цифра. Он говорит следующие вещи. Мы, государство, выделило 2,2 миллиарда гривен на создание новых рабочих мест. Но, честно говоря, сердце крови обливается. в такой момент выделяются 2,2 миллиарда гривен на создание каких-то мифических рабочих мест. Я тогда предложил, говорю, ребята, отдайте поселенцам эти 2,5 миллиарда. Мы мало того, что сами себе местами обеспечим, мы еще и жилье на эти деньги усмудримся построить. Потому что mm -hmm. мы будем эти проблемы решать для себя. Вы кому их отдали? Покажите нам пальцем, чтобы мы хоть знали, кто их потом украдил. Еще вам это сказал? Да нет, они просто свернулись, а? убежали по-быстрому. Yes. никто ничего не ответил. Так вот, второй вопрос: существует с регистрацией. Мы э, большая часть крымчан, ну, сами понимаете, Крым всю жизнь рос на туризме. Мы знаем, как заниматься туризмом. Ну, наверное, лучше, чем крымчан и одесситов, никто не знает, как продавать э, то, что дам дала природа. Киев замечательный туристический город. Но, к сожалению, мало развит туризм. Дайте нам элементарно возможность работать. Для этого нужно просто два варианта. Либо сделайте нам вкладыш, что у нас есть какая-то временная прописка в Киеве или там в, в Херсоне, либо в Хмельницком. То есть нужна временная прописка. Потому что тот бизнес, который мы ввели в Крыму, мы его здесь вести не можем. Мы не можем перерегистрировать свой бизнес. Потому что там говорят, что без прописки мы вас не перерегистрируем. При этом... ну Элементарно простая цифра. Там, из 20 тысяч, к примеру, там, крымчан, 2 тысячи это предприниматели. 2 тысячи предпринимателей готовых платить налоги в своей стране. Не брать деньги у страны, а отдавать ей эти деньги. И обеспечивать рабочими местами таких же поселенцев, как и мы. Нам говорят, а у вас прописки нет. ребят, у меня есть прописка, но она в Севастополь. Поставьте мне штамп, что я перевелся на учет в ближайшее... А, там... это невозможно. Нет, конечно, ну это же государство, понимаете, же нужно, наверное, упасть на колени. Причем мы уже проработали. Есть, это система да. Да. Значит, там изменили прописку, ввели регистрацию, а без да. регистрации да. ты все одно ничего не можешь а, сделать. Ну, мало чем регистрация, прописка. Регистрация да. мало да. чем отличается без прописки. Да. Но на это потратили После много жизни. денег для того, чтобы прописать. Теперь это не прописка, а регистрация называется. Но это потратили много денег, но суть ничего не изменилось. Так вот, вот одна из задач, как рады и громадских инициатив, мы хотим изменить, не лица во власти, мы хотим изменить систему управления государством. Чтобы наша власть повернулась к нам лицом. И когда мы предлагаем, что ребят, ну вы хотите там за децентрализацию власти, дайте нам самим решать свои проблемы. Мы просто вам будем подсказывать, что нам надо. Государство это тот орган, который может, но почему-то не хочет. Мы волонтеры, это люди, mm -hmm. которые хотят, но, к сожалению, не всегда все могут. Мы предлагаем государству пути совместного решения, которое облегчит проблему и решит проблему для многих, но почему-то нас не слышат.